выписываю в конспект себе какой-то, либо в заметки мои в смартфон, что понравилось. А потом начинаешь пробовать. Потому что зачем их читать? Ну, бизнес-литературу я имею в виду, да? Или, хотя, честно говоря, художественную тоже. Если тебе понравилась какая-то философия, подход, принцип, внутренняя составляющая человека, главного героя, то надо ее тоже брать на себя. Какие еще интересные книги, которые тебя захватили? У меня есть топ-3. Вот, какие топ-3? Вот. Это «Атлант расправил плечи». Как раз про ситуацию, про которую мы говорили. Я не знаю, читал ты, нет? Не читал? Я читал первую книгу про железные дороги. Ну да. Вот. И почему-то, честно признаюсь, меня почему-то не захватило. Может быть, я быстро читал, не знаю. Почему-то не захватило. Ну, Хотя я всех, вот сколько я слышал людей, многие очень хорошо отзываются. Может быть, надо перечитать. Моя любимая книга. Тем более, учитывая там ситуацию с поддержкой бизнеса, которую мы обсудили только что, это книга, которая рассказывает, что будет, если государство не повернется к бизнесу лицом. И она вообще про отношения предпринимателей и семьи, предпринимателей, друзей бывших или нынешних, предпринимателей государств, предпринимателей сотрудников, предпринимателей денег. Ну, в общем, там много таких философий. Они меня деформировали, честно говоря, как личность даже. И 2 книги художественные, но я считаю, что они про управление персоналом. Наши, советские. Это «Волоколамское шоссе», Александр Бек. Про наступление фашистов под Москвой. И там, когда панфиловцы держали это наступление, про героя, его зовут Бауырджан Мамышулы, старший лейтенант панфиловской дивизии. Книга любому управленцу надо прочитать. Про настоящее антикризисное управление. Вот те, кто читают после моих рекомендаций, они всегда меня там находят и говорят: просто огонь, спасибо, там, это просто супер книга. Александр Бек написал ее. И педагогическая поэма Антон Семенович Макаренко написал про то, как он в 20-е годы в СССР возглавлял колонию имени Горького, и как эта колония стала образцовым в Советском Союзе. Про формирование команды, про антикризисное управление, про управление сложными подчиненными. Очень большой набор кейсов. Все книги такие толстые. Я говорю, толстая книга всегда надежно защищает себя от прочтения. Всегда. Но они очень глубокие. И они вот у меня на сердце отразились, все 3.